Снимать сегодняшнее растение будет достаточно сложно. Оно маленькое, ну а я большой. Уместить в одном кадре маленькое растение и большого меня достаточно сложно будет. Поэтому я буду вам показывать растение крупно и иногда показывать себя. Как вы поняли из названия, растение называется азалия. Сразу хочу сказать, никогда раньше азалию я не выращивал. Вот это мой первый опыт. Ровно год тому назад, в середине мая, я приехал сюда и посадил это растение вот в этом месте. И вот за этот год я скопил определенные наблюдения у себя. И этими наблюдениями хочу, собственно говоря, с вами поделиться. Ни в коем случае не претендую на полное знание этого растения. Это чисто мои наблюдения за год. Так вот, самый главный вывод, который я сделал. Растение малоуходное. Растение из серии посадил и забыл. Но. Для того, чтобы так произошло, это растение должно получить 3 главных вещи. Ну или, как я часто говорю в своих видео, 3 главных правила. Итак, сегодня подробнее о 3 главных правилах азалии, на мой взгляд. Итак, правило первое. Правильное место посадки. Вот это место оказалось очень удачным. Дело в том, что даже в самый разгар лета здесь фактически нет палящего солнца. Утром, днем, вечером вот это место прикрывает лес, создавая здесь рассеянный свет. Азалия любит свет, но ни в коем случае это не должно быть палящее солнце. И это не должна быть глубокая тень, а именно рассеянный свет. Очень важное первое правило. Правило второе. Качество почвы. Судя по моим наблюдениям, в этом регионе слабокислые почвы. Здесь очень хорошо себя чувствуют растения типа вереска, типа рододендрона, типа эрики, ну и, как я вижу, азалии. Итак, второе правило. Азалия любит слабокислые почвы. Ну и, наконец, правило третье, на мой взгляд. Азалия любит влагу. Вот здесь я, наверное, слукавил, когда сказал, что малоуходное растение. Дело в том, что в прошлом году летом, когда была очень сильная засуха, да, мне приходилось ее поливать, потому что влаги ей не хватало. Но вот сейчас, весной, осенью, зимой, влаги в этом регионе предостаточно. Дожди идут фактически каждый день. Но летом, во время жары, во время зноя, поливать вам ее все-таки придется. Итак, правильное место посадки с точки зрения света. Второе, слабокислые почвы. И третье, постоянно влажная почва. Но ни в коем случае не глина, где корни будут гнить. Эта почва должна быть рыхлая. Вот как здесь. Здесь искусственно она создана в этой грядке. Насыпана питательная, рыхлая почва. То есть корни получают воздух, корни получают влагу, и растение хорошо себя чувствует. Вот 3 главных правила. Вам не какое-то растение другое не напоминает по своим требованиям? Мне лично напоминает рододендрон. В прошлом году я снимал видео про рододендрон, у которого перечислил все те же самые требования. Рассеянный свет, постоянная влажная почва и слабокислая почва. Но дело в том, что азалия и рододендрон по большому счету это родственники. Раньше их даже объединяли в одну группу, сейчас в разные, но спорят об этом, неважно. По большому счету это родственники. И есть такие виды и такие сорта азалий и рододендронов, что в принципе их можно внешне даже спутать. Но есть один хороший отличительный момент. Видите, какая влажность, комары уже летают. Так вот, есть один отличительный момент. У цветка рододендрона внутри 10 тычинок. Вот сейчас я вам покажу крупно этот цветок. Остановлю, сделаю стоп-кадр, чтобы вы успели посчитать. 10 тычинок. У азалии же их всего 6. Да, есть исключения. Ну, не будем друг друга запутывать. У азалии, как правило, 6 тычинок. Вот это азалия японская. К сожалению, я потерял этикетку, на которой было название сорта. Ну, собственно говоря, мне это не очень важно. Это азалия японская. Я помню, что она должна быть приблизительно сантиметров 30-40 высотой. Она не будет очень высокой. Она будет расползаться в ширину. И вот здесь, в общем-то, закономерный вопрос. А если у вас нет таких условий, как я перечислил? Нет слабокислой почвы, нет постоянной влажности вот этой, что делать? Примерно то же самое, что я говорил, когда рассказывал про рододендрон. Очень хороший вариант выращивать эти растения в контейнерах. Именно в контейнере вы можете создать почву нужной кислотности, будете легко там, относительно легко поддерживать необходимую влажность и поставить можете в той части своего сада, где они
получат рассеянный свет. Не яркий, палящий, а именно рассеянный свет. Дело в том, что и рододендрон, и азалия имеют компактную корневую систему. Ну, в качестве косвенного доказательства рододендроны здесь часто используют в городском озеленении, выращивая их в больших контейнерах. Причем не заносят их никуда на зиму, так они всю зиму и зимуют в этих контейнерах. Ну, правда, здесь морозы не очень сильные, -7 в этом году было пару раз. Если вы собираетесь выращивать в контейнерах в Украине, имейте в виду, пускай он стоит себе зимой на улице, но если температура, вы видите по прогнозу, опускается ниже -10 градусов, просто заносите его куда-то в более теплое место. Не надо в квартиру. Где-то в место, в гараж, скажем, или в сарай, где температура будет все-таки теплее, чем -10 градусов. Что касается каких-то других вопросов по уходу за азалией, скажу сразу, никаких прищипок, обрезок я не провожу. Ну, разве что где-то сломается веточка, засохнет, ее надо будет удалить. Ну, санитарную обрезку. Никаких обрезок я не провожу. Куст как бы формирует себя самостоятельно. Чем мне он очень нравится. Ну и вопрос про то, как размножать азалию. Я не пробовал ее размножать. Можно пробовать размножать семенами, но гораздо лучше, гораздо проще, особенно если вы хотите получить именно этот сорт, это размножать ее вегетативно. Но черенки укореняются плохо, поэтому самый лучший вариант это укоренять отводки. Я показывал когда-то, как это делать с рододендроном. Тоже не быстро происходит, но по крайней мере просто. Берете камень, веточку какую-то возле земли пригибаете, сверху кладете камушек, чтобы был постоянный контакт ветки с землей. И самое главное, поддерживайте постоянную влажность почвы. И тогда, рано или поздно, эта веточка даст корни. Вот так вы получите сорт, именно сорт, который вы укореняли. Ну и в заключение хотел сказать, если вам нравится какое-то растение, пробуйте его выращивать, экспериментируйте, ошибайтесь, теряйте растения, но это будет ваш опыт. Любой блогер рассказывает про свой опыт, рассказывает про свой участок, про свои условия. У вас они могут быть совершенно другими. И именно ваш опыт будет бесценным для вас. Да, ошибки, да, потери, как я сказал, но тем не менее, это будет опыт. Ну ладно, хватит читать нотации, у меня на сегодня все. Красивых вам растений и всего доброго.